Здравствуйте, в эфире 7 дней плюс. Сильные женщины. Почему леди становятся железными? Женская независимость, гордость или глупость? Обсудим сегодня с нашей гостьей Инной Владимировной Кротовой, доцентом Института психологии и образования КФУ, кандидатом психологических наук. Инна Владимировна, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, давайте, у нас сегодня такая девчачья беседа. Почему современные женщины не спешат выходить замуж? Вот предпочитают такую самостоятельную, независимую жизнь, такая мода появилась. Как думаете, вот с чем это связано? Ну, вы знаете, если мы говорим, конечно, о том, что происходит, это все-таки, наверное, больше дань времени. Но дань времени в каком контексте? Что происходят определенные изменения. И вообще формируется, в целом, всегда же формируются социальные стереотипы, социальная модель поведения. Конечно, те прорывные вещи и изменения, которые происходят в обществе, они происходят чаще всего и благодаря мужчинам. А вот как жить в этих изменениях, это уже видно и должна проявить себя в этом женщина. Поэтому здесь можно сказать о том, что мы просто наблюдаем некую форму возможностей адаптации. Женщины просто показывают, ищут, каким образом можно сформировать новую социальную модель поведения. Ну, то есть это, вы думаете, это просто такое веяние времени, оно уйдет потом, или как? Потому что это уже давно достаточно, по-моему, закрепилось уже. Патриархальное общество у нас немножко сдает позиции. Нет? Вам так не кажется? Вообще это очень долгие изменения на самом деле. Не то, чтобы это уйдет, как дань времени, а то, что это будет моделироваться, но пока кажется непривычным. Вот давайте даже проверим, сдает позиции патриархальное общество или нет. Как часто, например, вы можете наблюдать то, что вас удивляет в поведении молодых женщин, мужчин, молодых мам и пап? Есть такое, что вас удивляет? Удивляет молодых женщин и молодых мужчин? Можно молодых пап и молодых мам, потому что когда мы говорим о позиции патриархальной... Да нет, вроде бы все как бы... Пока нет. Так, а как часто вы используете феминитивы? Сейчас тоже об этом говорят. Я не очень часто. А ваши знакомые? Тоже не особо замечала. Какие у нас? Спортсмен, спортсменка, это привычные, да, например, стюард, стюардесса. А вот, например, ученый или доктор, врач, конечно, есть да. Реже, да? Или вообще, наверное, мы только вот сейчас задумаемся. Так что, во-первых, если первый вопрос, наверное, был о том, удивляет или нет, то, скорее всего, мы пока находимся еще в рамках традиционных ценностей, привычных, получается, да? И то, что мы, не знаю, обсуждаем, или то, что нас, если бы было больше того, что вас удивляло, то, скорее всего, мы бы уже говорили о том, что, да, происходит какая-то перестройка, причем глобальная, вернее, та, которая уже замечается, уже что-то смещается, вот. А так, видите, и феминитивы мы редко используем, только говорят, опять же, да, это как некая мода, конечно. Да, опять же, время меняется. Окружение меняется. Может, мы просто уже сейчас перестали удивляться, может быть, мы просто уже привыкли к новой реальности. Из-за этого мы не удивляемся. Все равно бы удивляло поведение, например, вот знаете, часто отвечают, что удивляет то, что папы больше находятся на детских площадках с детьми. Вот, это либо не замечается и не удивляет, либо это уже стало, не то, что, как вы сказали, нормой, да, как становится нормой, но это опять же, если это не входит в разряд чего-то контрастного, то, скорее всего, мы все равно развиваемся так, как сказать, нужно, да, как привычно или мягко и плавно все-таки. Почему вот свободной и успешной женщине становится, быть сейчас модно? Откуда взялась вообще эта тема? Почему это становится модно? Почему вообще пришел этот интерес? Понятно, что тут веками мы отстаивали свои права на некую независимость, на право. Модно, опять же, мода, смотрите, даже в экономической психологии есть понятие того, что мода – это явление изменчивое, как жизненный цикл товара, да, то есть какое-то время потребитель обращает внимание на что-то новое. Так что, опять, скорее всего, для того, чтобы попробовать себя в новой роли, в новом качестве, да, это происходит. Но при этом, смотрите, опять, стало же больше все равно профессий, в которых стало больше женщин.
То есть это в любом случае, ну, не то, что требует, а все равно меняет наше мировоззрение. Как вы думаете, вот насколько вот это, ну, как бы проблема, вот это веяние, ну, не назовем уж это проблемой, да, скажем так, тенденция, которая происходит, да, для России, для Татарстана, у нас мусульманская республика, да, вот может ли это как-то нарушить наши традиционные ценности в дальнейшем? Есть такая опасность, есть такой риск? Ну, мне Женщины перестали рожать, понимаете, до 25 лет, до 30 лет. Ну вот я бы на этом этапе тоже остановилась как бы с позиции механизмов социально-психологического воздействия, да, мы рассуждаем все-таки, и проще наблюдать и объяснять, опять же, механизмы, которые происходят в восприятии и в том, какие реакции мы даем, да, на эти изменения. Вот, так что в этом плане риски, опять же, я бы не сказала, что они очень велики, потому что привлечь внимание фразами, возможностями, условиями, это можно, это происходит, это нормально. Но в этом плане наша республика, она точно конкурентоспособна таким ярким, получается, призывом, потому что очень устойчивые и привлекательные вещи связаны именно с демонстрацией аутентичности, традиционных ценностей. То есть вот это все у нас очень, ну, находится в таком же выигрышном положении, как и другие возможные призывы, роли. Ну, вообще, вот смотрите, мужчине сложно признать, допустим, да, равную себе женщину. Так ли это? Сейчас у нас часто вот эта вот конкурентность появляется, потому что успешных женщин тоже становится много, как успешных мужчин. Мы приближаемся. Ну вот, как вы думаете, то есть есть такое, что мужчинам сложно принять? Почему? Вы знаете, я бы здесь, ну опять же, с позиции именно наших возможностей попробовала стать на сторону мужчин. Вот действительно признать равным, вот давайте подумаем. То есть мы, в принципе, с вами точно и анатомически, и гормонально отличаемся. А у мужчин мышление устроено достаточно четко, и получается вот в таких чистых категориях, чистых цветах, чистых линиях, конечно, говорить о том, что мы равны, это, наверное, не совсем логично, правильно? Но это как говорить о том, что огонь и вода, они равны. То есть, а для женщины, женщина все-таки мыслит в полуоттенках, да, в каких-то изменчивых формах. То есть для нас, например, даже эти две стихии, они же двигаются, они же изменчивы, то есть что-то в них похожее есть. То есть действительно для мужчины нормально, наверное, ну, быть на этой позиции, получается. Но единственное, чтобы это не превращалось в борьбу. И все. А то, что принять сложно, это, скорее всего, объясняется тем, что есть четкие категории, и, конечно, это тоже нужно признать. Ну, то есть вы считаете, что не равны? Я начинаю заводиться. Вы считаете, что не равны? Смотрите, мы равны в каком плане? Тоже что отстаивалось, да? Это уважение достоинства, чести личности, получается, да? Свобода прав. В принципе, это же есть. Вот. Но у нас есть разные функции, разные социальные роли, разные социальные модели, как раз потому что мы и отличаемся в плане психофизиологических возможностей. Вот. То есть в плане, опять же, в контексте уважения достоинства личности равны. В совершении каких-то функций, ну, полностью на равных, ну, наверное, мы все равно отличаемся, и мы разные. Мы просто разные, но равны. Да. Разные, но равны. Да. Ну вот многие же, да, вот мужчины считают, что, например, женщины место на кухне, там, условно, да, это вот пережиток Советского Союза. И вот принять женщину работающую не все могут все-таки, да, то есть вот как прокомментируете? Как вот именно вот этот контекст. Но здесь получается тоже чуть-чуть не хватает той самой гибкости, которая уже есть. Что делать-то женщинам с такими что? мужчинами? Уходить от них или их как-то менять? Как думаете? Ну, вы знаете, опять же, в паре вообще-то, ну, как сказать, пара, мужчина и женщина, они сами определяют те ценности, в которых они живут. Естественно, если они смотрят и двигаются в одном направлении, то
Ну да, тогда женщина ищет того партнера, который разделяет ее ценности, а мужчина ищет ту женщину, которая разделяет его. Мне кажется, у нас разводов сейчас именно по ценности. этой причине возросло количество разводов. Ну, вот, Женщины стали работать, женщины стали как бы не уступать. мужчинам надо дать просто время для того, чтобы так же гибко адаптироваться, как и женщинам. Но действительно, опять же, даже если мы возьмем формальные вещи, вот мы про них говорили, да, профессии, в которых чаще и встречаются женщины, и участвуют, и становятся успешной, они действительно появляются, развиваются, и при этом женщина вносит тоже свою нотку, да, она видит как раз нюансы того, как можно достичь того или иного результата. Вот мне интересно, попалась сегодня, кстати, информация о том, что исследователи проводили, не опросы, получается, исследования, и просили детей нарисовать, очень долгое время, да, начиная с советских времен, нарисовать ученого. И получается, что... Рисовали мужчин. Рисовали в основном, да, это были образы мужчин в белом халате, с микроскопом, получается, да, но с течением времени, уже вот на настоящий момент, более 30% рисунков, они уже содержат образы женщин, получается. То есть это не столько статично, это приемлемо, это интересно, и это все равно, получается, расширяет наше представление о том... Меняется тенденция немножко, да, мы адаптируемся под новую реальность. Да. Ну вот смотрите, фраза сейчас многие женщины растят детей одних, да, кто-то сместился, скажем так, возраст, да, рожают уже чуть позже, как правило. И вот эта фраза «родить для себя», она стала уже такой привычной для нас. Как относитесь к такому выбору женщины, которая рожает для себя? Здесь тоже бы хорошо подумать о том, что именно внутри себя, опять же, женщина, да, пытается этим продемонстрировать. Возможно, опять это не совсем просто сочетается с привычными моделями поведения. Вот. А так, получается, современное общество предоставляет больше возможностей для того, чтобы понять, в какой момент я готова принять и стать матерью. Вот. Для себя, конечно, тоже слишком категорично. В любом случае должен быть уровень и психологической культуры, и понимания детской психологии. Вот, так что, вы одобряете, то есть родить для себя? Осознанно родить для себя, без отца? Как психолог? Как психолог, наверное, я только бы одобрила, если бы я действительно была уверена, что женщина представляет о том, как воспитывать ребенка, когда у него перед глазами только одна мама, да, и как правильно развивать установки, опять же, которые будут не противоречить нравственности, добросовестности, открытости, принадлежности, воспитанности. То есть в любом случае эта модель, женщина должна понимать, какие будут возникать риски в том, что она все-таки живет в обществе в любом случае. Да? Даже если это небольшое количество получается, да, в любом случае будет определенный контраст. Представляете, что мама должна быть готова многие вещи объяснять ребенку и очень часто. То есть насколько это действительно нужно ребенку. А если еще, это сложно, например, предсказать, девочка или мальчик, опять же, да. Мальчику нужен отец. Модель поведения, да, в любом случае это нужна. И девочка тоже должна видеть взаимоотношения между мужчиной и женщиной, если в любом случае это... Но опять это все равно наша природа. То есть, не знаю, здесь как-то все равно идешь против... Индивидуальный, да, такой подход, да? Индивидуальный и... Действительно, вот слово «осознанность», да, часто используется, но вот здесь она точно нужна. То есть все нюансы действительно продумать. Мне кажется, иногда женщины, когда говорят так, они сами находятся на той волне, что они тоже попадают в какую-то ловушку стереотипов. То есть вот есть права, и любыми возможными способами я буду это доказывать. Но... А не считаете это эгоистичной вообще позицией рожать для себя? Если нет, условно, сейчас вот человека, от которого хотелось бы родить, да, зачем вообще рожать? Это я просто как мысль такую. Эгоистичное, возможно. Смотрите, я психолог, я размышляю в интересах ребенка. То есть, насколько... Я не уверена, что, например, каждая мама с такой позиции сможет действительно обеспечить счастливое детство. А вообще ребенок, который будет готов к стрессам, мне понравилась одна фраза очень хорошая. Самое
лучшее, что мы можем дать ребенку в изменяющихся условиях, это прививка счастливого детства. Вот. Насколько такие категоричные позиции могут обеспечить это счастливое детство. Вот я к этому. То есть вы сомневаетесь, да, что это может быть так? Да, ну если мы наблюдаем, но опять же, смотрите, если мы говорим о психологическом образовании, помимо стремления вот как еще быть профессионал. независимой такой, да, свободной женщиной, что еще толкает женщину? Вот какие факторы толкают женщину на одиночество? Как думаете? Какие причины могут быть для того, чтобы женщина выбрала осознанное одиночество? Ну, кроме вот этих всех лозунгов, да, о том, что я такая вся независимая, ни от кого. Ну, смотрите, здесь может быть, ладно, вот лозунг – это демонстративность, да, у нас есть немножко в эмоциональной женской психологии. А это может быть защитная реакция, возможно, да, и это, возможно, тот вариант той модели для того, чтобы, ну, может, закрыться? Так да, да, то есть это потребность в безопасности. Но, скорее всего, тоже не переработали, не... Обиды какие-то? Да, проработанные травмы? Ну, если, Что да, конечно, психологи говорят. Да, получается, это то, что обычно говорят психологи. Но на самом деле, да, каждый случай, он индивидуален. Но одиночество – это все равно... Если мы говорим о женском одиночестве, внутри все равно есть призыв о том, что найдется тот, кто сильнее, и спасет от этого одиночества. То есть все-таки принц какой-то там прискачет. Все равно партнерские отношения. Вот смотрите, тоже здесь можно такой вопрос. Вот если женщина это выбирает, пусть попробует задать себе вопрос. То есть, когда ей говорят со стороны, ты такая независимая, милая, сильная, умная, или все-таки приятнее слышать, когда будут говорить, я счастлив, что ты у меня такая независимая, сильная, умная, прекрасная. Какая фраза все-таки больше ласкает слух? Здесь можно вот прислушаться как раз к себе, ну, то есть, если и понять, ей больше нравится вторая фраза, то значит она просто врет, да? Обманывает саму себя. Обманывает саму себя и нас в том числе. Да, но причины могут быть разные, вот, то есть осуждать не будем. Но... Вот, в России, да, есть мнение, что в России ситуация с гендерным как бы балансом, она лучше, чем, допустим, в Европе или на Западе, да, то есть мы еще Советского Союза были включены вот в эту трудовую, женщины у нас были вовлечены вот в эту трудовую деятельность, политическую деятельность, так ли это? То есть, хотя, несмотря на то, что вообще все постсоветское пространство сейчас вот кажется менее независимым, чем, например, Запад. Мы были раньше всех практически. Одни из первых, да, первых. кто был вовлечен, где женщины работали наравне с мужчинами, да? Вот. Да. Как вы думаете, почему так получилось? И вдруг потом нас так вот как-то обогнали. При этом мы пытаемся сохранить вот эти традиционные ценности. Ну, во-первых, здесь тоже, если говорить о психологии, может быть, массового сознания, да, страна большая. То есть тоже определенное продвижение ценностей или мировоззрения, оно все равно более медленно, да, будет проходить. Но и при этом у нас все равно свои потребности. Смотрите, мы же отталкиваемся от того, кто нас окружает. Все равно семья, то есть близкий круг, он будет формировать и передавать то, что ту самую, опять же, модель поведения. А она же будет одобряться или порицание, да, будет в этом отношении. Вот. Так что процесс и механизмы сложные. И поэтому, ну, у каждой страны, наверное, у каждого региона он немножко свой путь будет в этом. Как нам не скатиться вот в эту некую западную идеологию, которая сейчас вот, как считается, процветает вот этих женщин? Как вот сохранить вот этот баланс, что ли, между тем, чтобы реализовываться, да, женщине, и в то же время оставаться любимой, например? Да. Есть какие-то лайфхаки психологические? Ну вот здесь даже посмотрим опять с той позиции, что давайте не будем себя обманывать.
Так, и у нас получается, что почему мы все время или часто говорим о борьбе? В принципе, уже борьбы как таковой нет. Наверное, как раз можно переключиться с борьбы за права на конкретную реализацию прав, на развитие, саморазвитие, раскрытие своих творческих способностей, индивидуальных. Ну, то есть можно переключиться, да. И в любом случае реализация будет происходить достаточно гармонично. То есть здесь... Ну, то есть просто делаете что-то каждый день, да, какие-то... Уже не столько... Ну, опять здесь обращение к тому, что слишком ярко и слишком категорично. Но оно, по сути, уже достигнуто, получается, да. И, насколько я знаю, есть даже уже тенденции постфеминизма, где женщины как раз и уже обсуждают и говорят о том, что да, есть определенные у меня возможности развития, вот в профессиональном, например, да, то есть где можно продемонстрировать свои качества, но при этом оставаться мягкой и женственной, это тоже нормально, потому что, ну вот даже мы говорили о том, что мы даже и психофизиологически отличаемся. Ну вот как от найти мужчин. этот баланс, чтобы как бы вроде бы развиваться, то есть, например, бизнес, да, вот люди, женщины бизнес открывают, там нужно быть довольно жестким, да, где-то, да, чтобы свое дело открыть и так далее. И при этом оставаться женственной и вот этой женой, например, в семье, мамой, там, любящей и так далее. То есть это, конечно, вопрос такой, он риторический скорее, да, потому что на него нет ответа. Лайфхак тоже, да, получается, это обращение к себе. Можно еще пример из таких тестовых вариантов? Но вот есть такой хороший тест, на него в инструкции нужно ответить 20 раз «Кто я?». Но я могу вам задать, может быть, ну, 3 утверждения, 3 ответа можете дать, 4. Кто вы, какая вы? Можете вслух, можете про себя. Но он что показывает? Что даже если мы будем говорить сильное, успешное, то в любом случае у нас еще, ну вот, ладно, в рамках этой методики еще 20 утверждений точно покажет то, что у нас есть разные социальные роли. Так, и какой результат эксперимента? Ну, лайфхак – это результат эксперимента к тому, что не будем забывать, что сильная и успешная, если мы будем, да, говорить эти термины, это только часть меня, одна часть меня. А есть и существуют, да, другие части. Но единственное, что каждый для себя найдет баланс, но, в принципе, расставить приоритеты можно. То есть у нас даже вот в этой методике «Кто я?», она говорит о том, что мы с вами развиваемся. Как я личностная, это как раз добрая, умная, уникальные какие-то свойства свои. Я социальная, это как раз роли мама, дочь, подруга, получается, да, специалист. Я духовная, это когда я песчинка в море жизни. То есть это желательно или развивать в себе, или раскрывать, для того, чтобы составить тоже полную картину и представление о самом себе. И я физическая тоже есть, да? Ну, цвет волос, цвет глаз здесь тоже. То есть получается на самом деле мы чуть шире и чуть больше, когда начинаем разбираться в себе. Ну вот вы, кстати, говорили о том, что борьбы сейчас уже вроде бы никакой нет, но, может быть, глобально ее нет. Там, ну, у нас тут вообще, в принципе, не очень развито в Татарстане там феминистическое движение, да? Но если открыть социальные сети и открыть какие-нибудь комментарии под каким-нибудь постом, да, на тему отношений мужчин и женщин, там такая борьба, понимаете, вот между комментаторами, мужчинами и женщинами. Ты должен, а ты нет, ты вот ты должна. А вот ты должен и так далее. То есть я думаю, что там как бы вот это вот внутреннее... Внутренняя борьба, да. Внутренняя, она как бы, вот этот внутренний конфликт существует. Вот как избавиться, вот, допустим, вот мы сейчас говорили о том, как глобально, да, об этом, как избавиться от мышления, скажем так, сильной, но одинокой женщины и перестроить себя? Тоже есть какие-то, тоже вот работать с внутренними травмами, что там? Вы знаете, ну как раз говорила, конечно, о том, что понять, что мы чуть больше, и перестроить на комфорт или на ресурс. Вот. То есть это доказывать больше относится, наверное, к демонстрации, да, и
Ну, вы знаете, с внутренними травмами работать не каждый пойдет, и не каждый готов, наверное, да, пойти к психологу. Но каждый может Лучше ответить. пойти, да, а, такой женщине? Смотрите, если это мешает в развитии, это мешает вашему ближнему окружению, ну, то есть действительно существуют какие-то уже конфликты неразрешимые, то да, можно обратиться для того, чтобы как раз он организовал ваше внутреннее и, соответственно, внешнее пространство, да? Вот. А если пока это некий этап, то, мне кажется, это тоже время пройдет. Ну, окружающие пока терпят или тоже думают, или Терпят, привыкают. изменяются. Пусть привыкают, да? Ну, привыкают, У да. нас кончилось время. Спасибо, что вы пришли. Ну, будьте успешными, но не забывайте о своей женственности. Спасибо телезрителям, что были с нами. До свидания. До свидания.